Всем привет, дорогие друзья, с вами Джука. Сегодня в этом видео, ребята, мы с вами попробуем подключить один из наших магнитных пускателей, который я купил в торговом доме «Строитель». Значит, дорогие друзья, сегодня попытаемся через него подключить вот такой вот индикатор, тоже от компании ЭК. Ему порядка 7 лет этому индикатору. Значит, мы будем сегодня собирать всю схему, собирать по принципе схемы пуск-стоп. Значит, нам понадобятся две вот такие кнопки, пусковая и стоповая. Нам также понадобится автоматический выключатель с вилкой. Вот от него идет два провода, вот таких вот. Так, собственно, отвертка большая и маленькая. Так, ну что ж, начинаем собирать. Значит, для начала давайте мы с вами возьмем наш мультиметр. Он нам тоже понадобится. Значит, переключаем его на звонок. И ищем на стоповой кнопке нормально закрытые контакты. Так, вот мы их нашли. Значит, сразу тогда берем с вами фазу от нашего автоматического выключателя и подсоединяем на один из этих контактов. Так, вот мы втыкаем первый, закручиваем. Берем второй, втыкаем в соседний и также закрутим. Так, ну что ж, когда мы все это сделали, мы теперь берем с вами нашу следующую кнопку. Это у нас кнопка пуск. Значит, к ней сразу берем два вот таких вот провода. Делаем вот такую вот скрутку. И подсоединяем ее вот сюда. Вот, значит, вот эти контакты у меня нормально разомкнуты, по идее. Хотя давайте перед тем, как будем подключать, все-таки проверим их. Да, это нормально разомкнуты, значит, мы все правильно делаем. Нам надо подключить именно сюда. Так, хотя подождите, ребят. Надо сделать немножко тогда по-другому все-таки. То есть тогда вот у нас есть провод от нашей первой кнопки, то есть от стоповой. Вот. Просто я хотел сделать скрутку. Ладно, уже не буду ничего делать, чтобы сэкономить эти перемычки, то есть, которые сейчас подсоединяем. Они нам еще пригодятся. Так, короче, вот все это дело вот так вот закручиваем на этой пусковой кнопке. Вот что у нас получается. Так, теперь что делаем дальше? Берем вот этот вот провод и, собственно, подсоединяем его вот сюда вот. Так, закручиваем. Так, хорошо. Это мы с вами сделали. И теперь делаем следующее. Значит, вот этот провод у нас пойдет на контакт на нашем пускателе. Допустим, это будет 4Т2. Значит, вот здесь вот мы сразу откручиваем. Да, давайте, пожалуй, тут вот сразу открутим все это дело. Так, или лучше по-другому. Давайте, наверное, лучше с другой стороны. Да, вот так будет, наверное, лучше правильней. Так, то есть здесь у нас 3L2 и 4T2. То есть эти два контакта, когда опустится вот эта вот желтая перемычка главная, которая все контакты опускает, а вот эти вот два поднимает 21, 22, это нормально замкнутый контакт, а все остальные нормально разомкнутые, то вот эти три замкнутся, а этот, наоборот, разомкнется. Так, значит, вот этот провод у нас пойдет на катушку. У нас это катушка А2. Давайте сразу, наверное, подсоединим вот сюда вот на А2, на первую сторону. Это мы делаем сейчас систему самоподхвата. Так, подождите, ребят, надо все-таки тогда сделать еще одну перемычку. Так, сейчас попробуем сделать следующий. Берем тогда, вот просто вот думаю, как лучше тогда сделать. Значит, друзья, тогда делаем следующим образом. Мы берем наш Т2,
берем то есть наш индикатор, делаем вот такую скрутку, подсоединяем. Так, ну что ж, значит, дальше подсоединяем мы с вами вот сюда вот. Так, да, ну давайте, упало немножко, так, ну давайте подсоединим вот сюда вот. Сейчас подсоединим вот так вот, вот таким вот образом. Так, вот мы все это дело с вами подсоединили. Так, то есть у нас А2 это у нас будет фаза, А1 это у нас будет 0. То есть коричневый у нас это фаза, а синий у нас это 0. Ну, давайте тогда вот здесь вот на А1 мы с вами сразу же в таком случае ставим вот этот синий провод от нашего выключателя автоматического. Вот так вот закрутим. Так, ну вроде бы это все. Но, ребят, у меня пока еще есть какие-то сомнения, что мы что-то еще не подключили. Вот, я даже не знаю. Вот. У меня вот здесь есть еще одна перемычка. И мне кажется, ребят, нам все-таки ее стоит добавить на... Сейчас покажу куда. Значит, давайте мы с вами сейчас вот здесь вот открутим вот этот А2 второй, дублирующий все контакты с другой стороны, который у нас был. Так, короче, сейчас сюда вот вставляем. Еще один вот такой вот желто-зеленый провод. Вот, закручиваем. Так. Делаем это на всякий пожарный случай. Так, и давайте, пожалуй, его сейчас подсоединим. Так, у нас здесь как получается? Значит, ага, значит, подсоединяем, по идее, его вот, сейчас, минуточку, ребят, надо немножко сообразить, а то, если мы запутаемся, у нас ничего работать не будет. Так что, сейчас я немножко подумаю. Значит, вот здесь у нас идет перемычка для самоподхвата. Так, вроде бы... Да, ребят, пожалуй, все-таки я подключусь вот сюда вот. Сделаю еще одну такую перемычку небольшую, чтобы у нас уже был нормальный такой подхват, потому что, ребят, я вам сразу скажу, я проверял этот пускатель. Это было не так уж давно. И пускатель, честно говоря, немного глючит, так сказать. То есть работает раз через раз. Я не знаю, с чем это связано, но может быть такие обмотки, может быть заводской брак. Ну, сейчас, короче, ребят, я вот подсоединю вот эту вот штуковину и уже с вами попробуем вместе с ней запуститься. Так, значит, ребят, я походу забыл вот сюда вот подключить вот этот провод. Это у нас провод нулевой для нашей лампы. В общем, сейчас я вот здесь выкручу, и мы вставим вот этот провод вот сюда вот. Так, короче, делаем вот такую скрутку. Вставляем ее вот сюда. Затягиваем.
Так, и в принципе у нас схема наша готова. Но теперь давайте все проверим, чтобы у нас не было никаких проблем после всего этого. Значит, у нас сейчас вот это вот разомкнутые контакты, то есть вот сюда вот, когда приходит напряжение, у нас здесь контакт приходит вот сюда вот. И как только мы замыкаем все это дело, у нас пускатель срабатывает катушка, притягиваются контакты, и он работает. Так, ну что ж, давайте, пожалуй, сейчас я на всякий случай для безопасности одену свои перчатки. Так, ну что ж, дорогие друзья, я одел свои перчатки. Я сейчас втыкаю вилку в розетку. Так, вот, я ее воткнул. И давайте попробуем включить наш индикатор. Так. Я же магнитный пускатель, то есть выключатель автоматически не включил. Так, здесь вроде бы все правильно. Так, ну давайте попробуем. Так, ну что ж, дорогие друзья, как видите, вон там начала светиться лампочка. Наверное, вам видно. Так, пускатель немного гудит, но раньше он гудел до такой степени, что просто хоть затыкай уши. Я не знаю, ребят, почему такое происходит с пускателями. Может быть, там заводской брак или что-нибудь другое. Ну, вы, может, пишите свои ответы и мысли в комментариях там по поводу этого. Там. Давайте пока выключим. Давайте еще раз попробуем. Так, вот, как видите, он сейчас вот гудел, хотя так не должно быть. Давайте еще раз попробуем. Вот сейчас вот он опять не гудит, но когда вот временами, вот почему-то, вот именно временами, бывает то, что он гудит, и я вот не знаю, к чему это вообще такая вот вещь непонятная. Так вроде не должно быть, по идее. Сейчас вроде нормально работает. Может быть, надо каким-то особым движением на кнопку нажимать там или по-другому как-то вот. Потому что вот, когда я нажимаю вот так вот умеренно и легко, вроде ничего такого страшного. Ну вот, через раз вот почему-то вот. Хотя так не должно быть. Ну вот, наверное, слышно гудение какое-нибудь там. Вот даже я слышу. Я не знаю, как на телефоне, но у меня вот гудит. Давайте, наверное, я отключу. И вот поближе вам все это дело поднесу, вот, чтобы вам было нормально видно, то, что этот индикатор действительно у нас горит и светится. Так, ну, давайте сейчас аккуратненько вот я включу все это дело. Так, ну давайте попробуем. Вот мы включили. И он вот слегка гудит. Так, ну давайте отключим. Без понятия, почему он так гудит. Так, ну ладно. В общем, дорогие друзья, если вам понравилось видео, поставьте палец вверх. Подпишитесь на мой канал, нажмите на колокольчик и оставьте комментарий. В общем, дорогие друзья, в одном из следующих видео, может быть, мы с вами попробуем подключить уже реверсивную схему там. Подключим, например, уже наш блок питания на 12 вольт, а к нему подключим или мой фонтан, или мой ночник, который я делал. А потом уже, если так получится, пробуем через эти пускатели подключить мой синхронный электродвигатель. На сегодня все. С вами был Джуко. Всем удачи и всем пока.